Первый рейс. Обкатываем машину. Двигатель с капиталки. Едем в Сазоново. 250 километров туда и обратно будет 500. Как раз потихонечку колесики протянем, все посмотрим. Вот окружная Вологды. Двигатель работает в принципе ровно. Будет что-то интересное, будем снимать. Едем за каточком, без габарите. Все без проблем. Да. Питерская развязка. Вся дорога новая. В этом году сдали окружную вокруг Вологды полностью. Сейчас красота. Никто не заезжает. Транзиты все обходят. Мужики на светофорах не маются. Удобно очень. Прямо на Москву. Направо на Питер. Питер, Череповец. Дальше остановимся по дороге. Протянем колесики. Посмотрим, течет, чего не течет. Едем по строящемуся участку. 3 или 4 объезда вот таких. То есть меняет полотно. Будет 4 полосы.
Давай, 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 давай.